Час сучасних технологій лікарі вже можуть консультувати в режимі онлайн. Наприклад, якщо у вас підозрілі родинки, ви просто можете їх сфотографувати і надіслати до лікаря-дерматолога. А він оперативно надасть попередній вирок. Що ж таке теледерматологія, і як вона працює далі в нашій рубриці? Будь здоров. Теледерматология ⁇ это относительно в Украине новая, новая отрасль медицины. Это больше не отрасль медицины, а механизм. Теледерматология ⁇ это использование технологий новых и средств коммуникации при постановке диагноза. Что позволяет сделать этот метод? Он позволяет выявлять на ранних стадиях заболевания, он позволяет покрывать гораздо большие площади меньшим количеством врачей. Он позволяет использовать этот метод в профилактических осмотрах. При использовании этого метода пропускная способность врача повышается даже не в разы, а в десятки раз. Обычный врач, за прием, обычный врач за прием принимает где-то порядка 30 пациентов. Наш врач, который работает в теледерматологии, за буквально за полдня может осмотреть 150-200 клинических случаев. А кроме этого, не обязательно для этого приходить на прием к врачу. Достаточно иметь у себя фотоаппарат, хорошего разрешения и доступ в сеть интернет. Сфотографировать, заполнить анкету. И прислать информацию нам. Врач все посмотрит, поставит диагноз, даст свои рекомендации. После этого пациент или дальше идет к врачу, что-то делает, мы в том числе указываем, что нужно делать, или просто наблюдает за своим то ли это новое образование, то ли это ну, другой какой-то болезнь. Точность постановки диагноза при фотографировании порядка 60%. Каким образом это происходит у нас? У нас можно поставить предварительный диагноз, это сфотографировать при помощи обычного фотоаппарата, фотографируешь сам себя, свою родинку, и отправляешь к нам, у нас есть несколько ресурсов, один из них называется «Родинки Комьей», это информационный ресурс, где можно о родинке прочитать много, можно заполнить тесты небольшие. Вот так выглядит сайт. Это так называемое определение себя принадлежности к группе риска. Каждый человек в силу эндогенных или экзогенных факторов может принадлежать группе риска. То есть это может быть у него сформировано природой или может сформировано быть образом его жизни. Для того, чтобы знать, в какой группе это риска, достаточно ответить на несколько вопросов. И эти тесты позволят тебе то ли беспокоиться о своем здоровье, то ли быть более-менее спокойным. Когда человек самостоятельно себя фотографирует, это все-таки предварительная диагностика и очень грубая. Для более точного диагноза нужно использовать или приборы дерматоскопа, которые мы используем, или все-таки приходить на очный прием к врачу. Оптимально это все-таки мы уже понимаем для себя, что живого врача не заменит никто, лучше него диагноза не поставит никто. А диагноз в теледерматологии ставит врач-эксперт. Это уровень врача гораздо выше, чем уровень обычного врача-дерматолога для того, чтобы поставить точный диагноз, у врача должен быть и дополнительное обучение, и дополнительный опыт. Благодаря использованию сети интернет нам удалось объединить их в одну сеть. И в данный момент мы можем использовать знания врачей не только в Киеве, но и в Донецке, и в Харькове, и в Одессе. Таким же образом врач из Донецка может всегда оперативно проконсультироваться в режиме консилиум с врачами из Киева, из или из любого Сегодня.